Всем огромный привет, кто зашел на мой канал. Начинаю снимать уже второй раз. Первый раз начала снимать, у нас выключили свет на целых 2 часа. Вот сейчас вам снимаю, время уже первый час. Хотела вам показать кое-какие покупки из Майка. И также мне подарили подарочек на Новый год сладкий. И хотела с вами поделиться вам, что в этой коробочке есть. И хочу я его подарить своей племяннице. У нас, в общем, сломался чайник, где дно, в общем, начала течь вода. Мы поехали в М-Видео, но, к сожалению, такого чайника там не было, который нам понравился. Мы смотрели в интернете, его не было. Вот, сказали нам под заказ, все его привезли, но, к сожалению, там был брак на кнопке. Мы его отдали, и теперь он только придет 5 января. Но чтобы чем-то пользоваться, да, мы взяли в Майке за 324 рубля вот такой вот чайник электрический. Он идет на 1,8 литров. Так, ну, в нем ничего такого особенного нет. Вот, можете почитать, остановить. Так, вот так выглядит сам чайник. Здесь получается сверху такая вот кнопочка. Раз, он открылся. Мне он не понравился из-за того, что вот мы его вчера купили, сегодня уже, вот видите, известковый налет в самом чайнике. И чайник, чай вот закипела вода, заварил чай, и чай отдает пластиком. Ну вот по инструкции нужно было прокипятить 2 раза. Мы все сделали, но все равно пахнет как бы пластиком. Но нам пойдет там на 1,5 недели попользоваться. Когда включаешь, так, когда включаешь, здесь снизу загорается этот индикатор. Он практически бесшумно работает. Так что куда-нибудь на дачу, куда-нибудь вот на время, в принципе, пойдет. Чайник такой. Так, вот такой вот подарили мне подарок новогодний. Вот так вот он выглядит. Я его распаковала. Не знаю, где они покупали. Это дарил мне Лешин брат с женой. Так. Вот такой вот мешочек сладенький. Сейчас вам покажу, что же здесь за конфеты. Сейчас распакую. И помимо этого подарка я еще кое-что, ну, я вам показывала в каких видео, да, что я еще купила там книжки ей, носочки. Так, получается 2 конфетки ярче. Так, 2 конфетки Версаль какой-то, вот такие вот 2. Так, также идет у нас 2 Чокопая, потом Твикс идет конфета, еще одна, также кремки. Это у нас леденцы, 3 штучки, 2 с клубникой, 1 молочный. Также идет вот такой вот Джетс конфетка. Это у нас мягкая карамель с печеньем. Так, Milky Way, Джази. Тут, по 2 Марс. Так, 2 Чупа-Чупса. Потом идут 2 вот таких вот батончика. Вот. Потом идет Яшкинская. 2 конфетки.
Такие вот. Потом идет вот такая вот шоколадка Зебра. Так, это у нас Луиза какой-то, конфетка вот такая вот. Дальше еще у нас Джетс, вот такая вот конфетка. Потом Мумуйка, какая-то конфета. Молочная написано. Так, еще одна ярче. Получается 3 ярче. Так, супер. Вот такая вот конфетка. Еще одна Джази. Потом белая черемуха. 2 конфеты. Такие вот. Дальше 3 конфеты Глейс. Вот такие вот. Но они, кстати, мягкие. Не карамельки. Так, и... Так, супер. Еще одна. И вот такая вот жевательная. Кота-бум называется. Вот. Вот такие вот конфеты. Помимо их я еще взяла в фикс прайсе. Ну, это как бы не мои племянницы, это вот родители, может быть, подарю там. Еще кому-нибудь взяла я вот таких вот 3 набора. Это у нас набор туалетного мыла. Завод братьев Крестовых. Оно стоит 149 рублей. Это мыло парфюмированное, ручной работы. Не знаю, сколько тут кусочков. Я, в общем, взяла 3 такие упаковки на подарок. Сейчас новогодние праздники, пригодится. Также взяла по 27 рублей 2 пачки бенгальских огней. Также взяла и тик-так. Вот не помню, 20 рублей или 27 рублей. Также нац взяла. Тоже они в районе 20-27 рублей. Так, дальше кит-кат. Это все я положу к вот этому вот подарку. Потом взяла Аленка, молочно-злаковая начинка. И взяла Milky Way. Вот вроде бы все. И как бы я хотела вам показать, что как я буду делать вообще новогодние такие презентики маленькие. Вот, например, я брала полотенце, вот такое вот новогоднее. Положу еще наборчик мыла. И положу еще, вам показывала, ну, я брала магниты в Ашане. Вот такие вот небольшие покупочки. Вот такие вот, вот такой вот сладкий подарок ждет мою племянницу. Ну, помимо этого я еще хочу лол купить, яйцо. Еще она мне там слайм говорит, хочу. В общем, помимо сладкого подарка еще будут подарки. Это только часть из них. И также кое-какие презентики родителям сделаем. Вот. Я думаю, каждому приятно получать какие-то подарки, внимание. Вот. Всех с наступающим Новым годом. Всем обязательно здоровья, семейного благополучия. Всем пока-пока.